Представляете, сколько снега выше окна. Ничего не видно. Вон сколько навалило. Но это с крыши, конечно, все это упало. И так высоко стало. Встретились гуси. Зажали холмогориков с обоих сторон. Линдочки. Толя, а Линдочка сюда вот к дому поднялась? К дому прям. Слушай, и хочет пройти, наверное, по бровке около дома. Одна осталась почему-то. Одна прорвалась туда. Их-то три же было. Да, ну вот одна, видишь, стоит. Видно тебе? Вон, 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 пошла. Видишь, куда? Высоко, высоко. О, она их обошла. Ну все, холмогорики идут сюда, слава богу. Ага, разошлись. А-а-а! Один холмогорик другого холмогорика прогнал. Почему это же? Нет, лохматого прогнали. Вон он идет сзади, видишь? Да? Или нет? Ну. Так а где еще-то? А, все они, вот они. Я не пойму. Кого прогнали? По-моему, лохматый вот здесь. Уточка-то белый. Здоровый становится. Он посередке. Да он хороший гусак, он дрался осенью. Ах, мои красавцы. Вот они, ненаглядные. О, здоровенький, крепкий какой. Все, пошли, пошли. Ну, что случилось. Встретились там гуси. Что-то серого опять стали гонять. Ничего не пойму. Тега, тега, тегоньки, тега. Тегушки, тега. Ну, что ты что боишься-то? О, о, о. Тега, тега, тега.
они идут, Линдочки. Ой, ж вы какие, горлопаны. Масенькие мои, ну. Да все хорошо, хорошо, все хорошо. Видите, вот три, то ли их называют три уточки, и вот этот лохматенький с ними. Да, а там вон два гусачка и одна девочка. Они стали опять кудрявого нашего гонять, лохматого гусака. Паразиты такие. Вот видите, белый вперед идет. Почему я и говорю, что серый непонятно кто. А белый пошел вперед. Гусак. Сейчас погонят опять. Сугробище вообще. Даже в прошлом году такого не было. Погода плюсовая стоит. Снег тает прям. Смотрите, забора вообще не видно. Да. Совсем много снега. Много-много. Вон, видите, тропинку завалило снова полностью. А вот с этой стороны тоже, наверное, упадет. Не сегодня-завтра. Ну, завтра, может, примерзнет немножко. Ой, вообще, видите, капель. Да, вот так вот. Все везде капает. Дождя, правда, нет, но... Отовсюду все капает. Вроде весна наступила, да? Ну нет, еще не весна. Серого гусика опять гоняют. Короче, попадает ему. Это лохматому гусю попадает.